Как говорится, главное, чтобы мир был и дружба. С кем? Понимаешь? С кем? Ну, с кем мир? Во всем мире, во всем мире. А, во вс... мир во всем мире. Ну, да. ну и как это сделать? Дружба. И мир. Как этот мир во всем мире сделать? Последние две тысячи лет война, насколько я знаю. Без особых причин. Ну, ладно. ну вот на Украине, например, все началось с Майдана. Кто вам, кто вам это сказал? Добрый вечер. Шалом. Вы звук. Израиль. Польша. А вы? Херсонская область, Скаланченко. О чем беседу ведете? Ну, о чем? Кто, кто, кто что скажет-то? Кто что скажет? Что, что, вы да. что вы скажете? Ну, я не знаю. Вот новости смотрел Украина, что-то там говорят плохо учили американцев, пало 16. Самолет разбился? Да, да. И вы сожалеете? Ну, сожалеем, сожалеем. Думаете, мало самолетов? Много. Вам надо много? Да, я вот куда знаю. Нет, не надо. я. Что вас еще в жизни волнует, кроме самолетов? Ну, так вот, на Украине разбирался что Коломойский, кто Ахметов, кто Порошенко. А лично в вашей жизни что вас волнует? Все у вас нормально? Ну, все, нормально. все нормально. Все нормально. А Отлично. что все, что? -то. Я же не знаю. Вам виднее. Ну, как говорится, главное, чтобы мир был и дружба. С кем? Понимаете? С кем? Ну с кем мир? во всем мире во всем мире а во вс... мир во всем мире ну, да. ну и как это сделать Дружба. как этот мир во всем мире сделать последние две тысячи лет война насколько я знаю без особых причин ну, да. ну вот на Украине например э, все началось с майдана все я кто вам кто вам это сказал Красно. что началось с майдана ну вот, ты начинаешь. Кто вот, вам да, это да, сказал, нет. что все началось с Майдана? Как? Как все вс ⁇ вс ⁇ не плохо, знаешь, Вы что сказали, что все началось с Майдана. Кто вам это сказал? Да, да, да. вот российская да, про... пропаганда. Как, как российская пропаганда? Российская пропаганда. Сказала, что, что все началось блядь, с Майдана. Европа это, блядь, вот... Тем больше пану раком нагинается. Это российцы виноваты, блядь. Германия, нахуй, блядь. Украинцы раком нагинают, это российцы виноваты, блядь. Угу, угу. Так немцы сейчас украинцев убивают? Или поляки? Как? В Курской области разные страны. И, блядь, ну, В Курской области поля... убивают украинцев? Нет. Нет, в Курской области там и всякой заразы поляки, немцы, блядь, блядь. французы. А блядь. русских там нет? Где-то африканцы взял. Блядь. Русских нет в Курской области, да? Как? Как нет? Россиян нет есть. в Курской области? Есть. А есть. где еще они есть? В Донецкой области есть россияне? Да. А да. в Луганской? Украина. А в Крыму? В Крыму есть россияне? Так. А против... Чей Крым? Чей Чей Крым? Крымской... Крымская автономная республика. Чей Крым? Крымский. Крымский автономный республик. Крым? Меня дядя родной в Крыму не в Патторе привел. Так что мне с, с ним делать с вашим дядей? Почесать его? Чего? Какая мне а, польза с вашего дяди в Крыму? А, он родился, ты хочешь его вынуть? Какая мне польза с вашего дядю в Крыму? Что мне с ним делать? Ну, ты хочешь выгнать Иди выгоняй. Иди выгоняй, ты хочешь выгнать. Иди выгоняй. Что, ему а хочется что? жить в Крыму, его надо выгнать оттуда. Как он жил жил и будет жить. Жил и будет? Пока не сдохнет. Да. Как дети его вот там есть. А дети что, не должны жить? Смотря какие дети, смотря где. Меня мама родная. С И что с этим И делать? Чё? Как чего? Выгонять? Куда? А? Куда будем выгонять? Ну, знаю, куда ты хочешь выгонять? Ну ты, ты что-то про маму хотел рассказать. Куда ты хочешь выгонять? Что, еще жива мама? Мама меня давно умерла. Ну так в чем проблема? Ну, а чего? Вот Мне надо, чтобы вы рассказали, вы рассказали о себе, чем вы живете, ну, как вы сопротивляетесь российским оккупантам, как? Лично а вы? чего? что а, вы скажи, сделали, чтобы освободить свою родину от а российских а оккупантов? Ты сидишь, как ты как, как а вы помогаете а ВСУ? Лично а, вы как? Лично вы как вы помогаете ВСУ? Кого? Чтобы, Эти что сделать, чтобы быстрее выгнать российских оккупантов с территории Украины, чтобы наступил я... мир? Я ничего не должен, не обязан. Ничего я не должен не обязан. А что ты обязан? Ты вообще гражданин как? Украины или нет? У меня украинского паспорта никогда не было и не будет. Так откуда ты взялся в Херсонской области? Херсонская область, П.Т. Каланчар. У меня никогда украинский паспорт... Как ты паспорт. туда попал? Без украинского паспорта. У меня паспорт паспорта. СССР был, да, Но. был СССР. И? И? паспорт Российской Федерации. У меня украшу. Так у тебя паспорт Российской Федерации в Херсонской области? Да. Ты оккупант? Да, да. Ну, а с российский... оккупантами разговор не дороже, Это... не я... дольше. Я был СССР паспорт. С оккупантами разговор не дольше, чем автоматная очередь. А, так ты меня хочешь убить? Ну ты же оккупант. Сидя в, Сидя в Польше, блядь. Российские блять, оккупанты ты... на территории Херсонской области. А Я Польше. правильно понял? С ты российским паспортом. Вот это ояка, блядь. Пацаны то поебают, а ты ухылян, ебаный, блядь. Съебался угу. в Польшу, блядь, и хочешь меня убить. Так? Угу. Так ты фашист. Ну, И рассказывай фашист. дальше свои сказки. Ты фашист. Что ты в Польше делаешь? В какой Польше? А? В какой Польше? А? О какой Польше ты говоришь? Какой? ПНР. Я служил в ПНР. Какая мне разница, какой? где ты служил? Ты лучше расскажи, как ты стал предателем родины своей, Украины. Какой родины? И Какая родина? на сторону российских оккупантов. Вот это нас интересует. У меня родина, я родился в СССР. Его уже нет с 1991 года. А, да. А, а почему Коломойский есть? А почему Ахметов есть? А почему Порошенко есть? А? Слушай, у меня такое чувство, что когда ты говоришь, ты бредишь. С этим бредящим недоумением не имеет смысла говорить. Но, в общем, мы поняли, кто это такой.